И те жители, которые ходят мимо нас, они все любуются улицей, клумбами, посаженными деревьями. А что сейчас делают? Речь идет об этой цветущей аллее, которая на протяжении 10 лет радовала прохожих и местных жителей. На днях на Солнечной Поляне начали строить новую дорогу в рамках проекта «Безопасные и качественные дороги». Но хорошая новость жителей Поляны не порадовала, ведь по проекту рядом с проезжей частью построят тротуар для пешеходов, а зеленую аллею в рамках того же нацпроекта снесут. По проекту, который нужно выполнить, около домов должен идти тротуар. Но около наших домов-то уже есть дорога. Для чего второй тротуар, мы не понимаем. Нашего мнения никто не спрашивает, с нами никто не советуется. На все вопросы, которые мы задаем, нам отвечают, что это проект, и они должны быть, он должен быть выполнен. А это многомиллионный проект, который, по словам специалистов, прошел экспертизу и согласован во всех инстанциях. И замораживать его в угоду местным жителям никто не будет. Ведь новый участок имеет общегородское значение. Строительство Солнечной Поляны на этом отрезке существенно позволит разгрузить улицу Попова, перенаправить транспортные поселки с микрорайона, транспортные потоки с микрорайона Солнечной Поляны. Строительство новой четырехполосной дороги протяженностью 800 метров сейчас в самом разгаре. На месте работает крупногабаритная техника, которая заглушает недовольство жителей. На сегодняшний день у нас расчищена полоса отвода от насаждений и кустарников, снят растительный слой для дальнейшей рекультивации. Выполнены земляные работы по основной проезжей части и подготавливаем объем работы для разработки и укладки ливневой канализации. Прокатиться по новой дороге и пройтись по новенькому тротуару можно будет в следующем году, когда завершатся все работы. Кстати, специалисты говорят, что в качестве дорожного полотна сомневаться не придется. Прослужит оно дольше 15 лет, но местные жители и в этом не уверены. Вот дорога, 2 года сдались. Посмотрите тротуар. Да, все, пройдите. Валентина Аскерова, Алексей Фризин, «День с толком».